Наверняка ты помнишь эти бессонные ночи. В своей внешности я нахожу красивый твой почерк. Я люблю тебя очень так сильно, что аж сводит сердце. В холодные дни ты помогала мне согреться. Начало разных сложностей и испытаний я проходила легко, мысленно держа твою руку в кармане. Сейчас я все вспоминаю. Сейчас я пишу письмо своей маме. Твои красивые глаза и твои нежные руки. С тобой точно никогда не погибнешь со скуки. Часами можем говорить, и никто не молчит. Мое сердце очень громко для тебя стучит.